У нас 10 травня, ми вирушили в похід, на річку, камінку для спуску з 7-метрової скелі. Ну, зараз ми будемо тренуватися з спуска. Ось такий самий. Ну це учебний. Єгор, як враження пішли першого спуска? Аж жуть, так? Да? Ну живий я Так. Маша, делай второй спуск. Мой ширше, да, давай. Все. Да, пакета. Все, до, до, свидания. До свидания. До свидания, Маш. Вот Маша уже спустилась. Да, тут легко вообще. Иди, иди. Давай, спускайся. Ноги ширше, поставь. ширше ноги стал. Все, у меня скалопинка в руках. Давай, давай. Оп, оп. Оп. Африки что що буде. Вика красиво. Красиво. Я тобі потом. Все, помахай ручкою. Все, спускайте. Вон тут попалась перешкода, річка каменка. Передаливаємо обривну по з помощю веревки. Ревка штафує в себе. Одною рукою, да. так. Отак, отак і біг. Да. Шукай равновеси. Преподается последний участник нашего приключения. Тысяч воплощено прошло. А Первый у нас спускается. Попускайся, попускайся. Нормально. Не надо, кажу, ноги назад. Готов.

подальше. Есть контакт. Ты вот что хуйся? Раз, два, три. опа, классно. Давай еще пару шагов.

А не кадры нашего сегодняшнего дня, а там Скелли выступает и видмитка. Тут мы ну, была камера Синка самого значения.